Стройка возобновилась, как только пришел летний сезон. Чек на стройку значительно вырос. Внутри тоже все стало меняться. Я хочу, чтобы в зале было много света. Главное событие покажу вам. Ну что, приглашаю вас на стройку. Стройка возобновилась, несколько месяцев она стояла, дождалась бригаду, и бригада мне заливает оконные перемычки. Перемычки решили не купить готовые, а сделать самостоятельно. Окна во всем доме у меня очень большие, поэтому арматура 12-я связана. Сейчас это все будет устанавливаться, и дальше будут лить бетон. Придет готовый бетон, решили не мешать самостоятельно. Бетонным насосом все зальем, пока вот делают везде опалубку. Можно видеть, вот с этой стороны у меня маленькие окна, и основные большие окна у меня с той стороны, где терраса. Пойдемте покажу. Вот с этой стороны у меня самые большие окна, можно это видеть. Здесь они вообще огромные, чтобы я любовалась. На прекрасный вид, и вид у меня на деревья, на мой овраг, на ручей. И здесь вот тоже устанавливают опалубку. Вы просто очень часто меня просите показывать именно процессы стройки, они отчитываются по сделанной работе. Съемки происходят раз в неделю, а стройка идет каждый божий день. И снимать каждый шаг, к сожалению, не могу. Работаю! И не только хожу с камерой и снимаю. Давайте я вам покажу своего Илюшку. Какой классный, ему дом построили. Илюша — это мой енот. Мальчик мой хороший, красивый. Какой у тебя классный двухэтажный балкон. А маму кусать разве можно, а? Разве можно маму кусать? Зубастик мой. Илюша живет у меня вот в этом голубом домике. Я называю его Ноев ковчег, потому что в этом доме живут все. Куры, пони, еноты, да? В общем, такой большой дом. Я его разделила на несколько частей, и у каждого свое отделение. Илюша, у него закрытый вольер, он зимой подогревался, у него там игрушки лежат. А на лето я решила сделать ему вот такой балкончик, выгул. Смотрите, сделали ему 2 этажа, он тут лазит. Попался? Попался? Илюша хороший мальчик. Илюша любит бананчики, яблочки, да? Да, что ли? Пойдемте на стройку. С Илюшей можно, конечно, играть бесконечно. Он милаха. Милаха и кусака. Ай! Вика с ним тоже сейчас постоянно играет. Она подходит к нему, руку ему дает. Давай, спускайся вниз. Ку-ку! Ку-ку! Кто переживает, что он сидит в клетке, мы с ним гуляем, как с обычной собакой. И клетка у него только снаружи. Там у него обычный дом, вольер. Илюша тут залюбленный. Все детки деревни к нам ходят с Илюшей поиграть. Да, и раньше я думала, что большие деньги выглядят немного иначе, что они выглядят как какая-то свободная жизнь, путешествия, покупки. Оказывается, большие деньги – это стройка. И это сейчас моя реальность. Как только пришел летний сезон, чек на стройку значительно вырос. Потому что зимой все-таки стройка шла так еле-еле, вяло текущая. Сейчас строится все и везде. Я сейчас сижу на своей крыше, которая сегодня приехала, слава богу, не уехала. Это доска уже на стропильную систему. Крыша у меня огроменная, и поэтому масштаб стройки вот такой. Ну, пойдемте зайдем в дом, немножечко прогульнемся, я вам покажу, что там новенького. Итак, приглашаю вас опять к себе в дом, и опять через окно моей спальни. Вы можете заметить, что внутри тоже все стало меняться, немножечко порядок навели, все подмели. Вот уже готов армпояс, буквально несколько дней назад сняли опалубку, готовы оконные перемычки, и сейчас будут до крыши вот этот треугольничек выкладывать с этой и с той стороны.
и буду делать саму крышу. Смысл такой, что в этой части дома у меня будет все вот с обычной крышей, а вот в этой части дома, где у меня зал, зимний сад, здесь будет второй свет по факту. Кто помнит, как выглядят мои окна, они такие двойные. Я хочу, чтобы в зале было много света, было красиво, и здесь будут балки. Мне вот нравится вот такое вот воздушное пространство, когда в зале, на кухне. И вот эта вот часть гостиная, столовая, все у меня совмещено. И точно такая же красотища будет в зимнем саду. Зимний сад у меня перетекает в зал. Из зала в зимний сад можно попасть. И здесь вот видно, вот это будет все остекление. То есть тут по факту никаких перегородок каменных нет. Вот только столбы, и вот так вот будет стекло. Пока это самая теневая часть дома, потому что с одной стороны черемуха, а с другой стороны вот этот домик голубой, где живут все мои животные. И как только я его снесу, свет проникнет и сюда. Господи, как это прекрасно ходить по своему дому, по своему будущему дому. Это очень греет душу. И смотрите, вот тут такая строительная помоечка. Здесь будет заливаться бетон. Весь строительный мусор сейчас скидывается в эту террасу. И крыша, кстати, будет над террасой вот туда вот выступать. Поэтому будет здорово. И главный вопрос, откуда у Акининой деньги, кто спонсор ее стройки, ее хотелок. Спонсор моих строек — это мои теплицы, поэтому пойдемте, главное событие покажу вам. Когда я разводилась с бывшим супругом, помнят мои подписчики вот этот период. Я ушла в начале лета, и до конца лета у меня был еще один участок, он у меня есть, я его покупала для дочери Виктории, и он по соседству от бывшего мужа. Там я ставила теплицу и хотела сделать демонстрационную площадку, тестировать овощи, и теплица простояла там 2 года. Вот первый год я там все выращивала, еще петуньи вам там тестировала, а на второй год уже агроном у меня там вел работы. Я приняла решение, что эта теплица будет стоять у меня. Она мне абсолютно не подходит по ландшафтному дизайну, по плану. У меня сейчас тут стройка. И вот мы сейчас с прорабом ходили и думали, в этот угол ее воткнуть, или в этот воткнуть, или туда, или сюда, чтобы она не мешалась. Она мешается везде. Но я ее перевезла. Конечно, ее установка и вот этот перевоз с места на место стоит недешево. Мне сначала насчитали 70 тысяч рублей, а в итоге сторговались на 50. Вынули там сваи, вот они лежат. И сейчас тут эти сваи будут ставить, опять делать фундамент небольшой. Вот это, кстати, грядки, фундамент. Все оттуда забрали, все перевезли. Сначала хотела, чтобы она вот тут вдоль забора была. Но она 5 на 10 здоровенная. Короче, примерили, она вот так вот полдома закрывает. Сейчас решила на ту сторону ее перекинуть. И в этой теплице я буду для вас тестировать новые сорта и гибрида. Как вообще это происходит? Многие не понимают. Говорят, ты семена у себя в теплице собираешь? Ну, конечно, нет. Когда собирают семена, это очень массовое производство. Это как раз делается в больших теплицах. То, что я вам показывала, здесь я отбираю семенной материал изначально. То есть я смотрю, как в нашей полосе ведут себя томаты. Вкусные, невкусные, форма, болезни. Вот это я все предпочитаю делать именно сама. И делаю это несколько будет стоять на этом участке. 180 кустов уже ждут своего часа. Они будут сюда высажены. Там по 2 растения на 1 гибрид. То есть это, представляете, такая разношерстная теплица будет, и в ней расти будут только томаты. У меня там размер 10 на 5 теплица большая. Вот она. Но впереди нас ждет еще кое-что интересное. Вы можете видеть, у меня тут разметка. Разметка — это будет зона отдыха. Это будет костровище. Здесь мы будем отделять зону огорода от зоны отдыха. Здесь будут плодовые деревья, кустарники. В общем, ждет вас много всего интересного. И пойдемте покажу, что еще сделали в огороде. Заржавели вот эти штучки. Мне кажется, они еще краше стали какие-то.
теперь состаренные получились. И посмотрите, как классно все-таки получилась моя посадка тюльпанов в огороде, прямо в грядках. Многие такие говорят, куда ты их денешь? Да куда я их дену? Вот они, смотрите, отцветают. Ой. Так вот, подкопну, вот он, ящик. Вот так аккуратненько ящичек, оп, смотрите, выну. И все, я буду сажать овощи. Никто не заметит подмены, они пойдут в тенек, дозреют, и в следующем году опять их сюда посажу. Так, тут мой зеленый оазис, небольшой, но все-таки есть. И вот готовы мои остановки. Если хотите, я запишу вам подробное видео. Я как раз сейчас буду тут мебель ставить, украшать, фонарики вешать, пока тут все вот так вот. Пишите в комментариях, если хотите, чтобы рассказала про свою новую зону отдыха. И между двумя зонами отдыха будет уголок садовника. Тоже интересная тема. Мечтала всю жизнь. Как раз вот эти ржавые все штучки туда пойдут. И это такое видео ни о чем, а для меня обо всем. Это скорее дневник моей стройки. Каждый шаг, который продвигает меня дальше, это шаг к моей мечте, к моему большому красивому дому. Я очень ценю это время, я сейчас не тороплю время, наслаждаюсь каждым моментом стройки. Очень это все классно, особенно классно, что, помните, вот в этом углу год назад вообще ничего не было. Помните, я ходила и тут тонула в грязи, какая тут была грязища. Потом в мае мы начали делать эти грядки. К августу я уже заехала в свой маленький домик. И как я рада, что есть вот такие уголки, которые меня очень сильно радуют. Смотрите, какие-то цветочки. У меня всегда тут что-то цветет. Тюльпаны, гортензии, анисиноглазки. Осенью, помните, хризантемы были. Мне важно выходить вот утром с чашечкой кофе. И несмотря вот на этот бардак и стройку, которая есть, еще и кучу народу, потому что постоянно же строители, рабочие, все вот тут вот суетятся. Мне нужен уголок спокойствия и красоты. И я их создаю своими руками. Как только есть у меня свободная минутка, сразу приезжаю на участок и делаю тут красиво. А с вами была Анна Акинина, нетипичный фермер. Увидимся в следующих видео. Комары, кстати, проснулись. Всем до встречи, пока.